Здравствуйте, почтеннейшие жители планеты Земля. Гиппиус Зинаида Николаевна. Сердце исполнено счастьем желания, счастьем возможности и ожидания, но и трепещет оно, и боится, что ожидание может свершиться. Полностью жизни принять мы не смеем, тяжести счастья поднять не умеем. Звуков хотим, но созвучий боимся, праздным желанием пределов томимся. Вечно их любим, вечно страдая, и умираем, не достигая. Всем спасибо.